Автомобильный пункт пропуска Армянск. Ранее через него ходил пассажирский транспорт. Но Украина отменила автобусное и ЖД сообщение. Как следствие, увеличилось количество людей, пересекающих границу пешком. Теперь здесь появились изолированные, огороженные полосы для их движения. Как раз сейчас устанавливается павильон для госконтроля, кабины для пограничного наряда на входе и выходе из пункта пропуска. Там же предусмотрены крытые накопительные площадки для граждан. Павильон досмотровый, вот у нас желтенький стоит, там будут сидеть контрольные органы, четыре пограничника и два таможенника, которые будут оформлять людей, которые следуют в пешем порядке. Самые главные работы с точки зрения так, емкости, да, по труд трудоемкости, они выполнены, поэтому остались небольшие. В принципе, работа это доделать пешеходную составляющую. Ну, наверное, и все. И вот э, эти вот наши досмотровые павильоны. Расширили полосы, установили видеонаблюдение и новинка, монтированные в дорогу весы для взвешивания автотранспорта. На создание инфраструктуры на Джанкойском, Армянском и Красноперекопском пропускных пунктов из федерального бюджета было выделено 64,5 миллиона рублей. На каждом из них сегодня картина одинаковая. Основная задача, учитываемая в плане работ, обеспечить удобство как для людей, которые переходят границу, так и для сотрудников контрольно-пропускного пункта. Как известно, их штат планирует расширить. Вообще задача стоит довести до с 7,5 тысяч э, в сутки. А Это же? пешехода, а пешеходов и порядка 3-3,5 тысяч автомобилей в сутки. Сегодня показатели э, пешеходов порядка, насколько я понимаю, вот по докладам э, ГКО, э, порядка 3-3,5 тысяч пешеходов. Это над Джанкое, под Джанкою. По автомобильному транспорту тоже порядка 2,5 тысяч в сутки. Но даже при выполненных работах огромная очередь грузового транспорта на въезде в Крым сохраняется. По некоторым данным одна фура сейчас проходит границу около часа. Такие страны, исторические соседи, как Российская Федерация и Украина, они просто обязаны жить дружно, работать вместе, торговать. Потому что торговля ⁇ это всегда двигатель экономического роста и развития. Поэтому как раз таки те мероприятия, которые выполнены рост границы на пунктах пропуска, это большой весомый вклад, скажем так, в общее дело развития добрососедских отношений и торговли между нашими странами. Поэтому ни в коем случае никогда Российская Федерация не будет закрываться и ограничивать себя какими-то барьерами. Этот автомобильный пункт пропуска Армянск временный. Уже в 2016 году начнутся строительно-монтажные работы постоянного. Земля под него выделена по этой трассе чуть ближе к городу. Сдать его планируют в конце 2017 -го года. Юлия Попович, Роман Айнанев, Служба новостей и ТВ Армянск.